71 моточас. Появился звук. Сейчас будем смотреть, что это. Звук нехороший. Как будто что-то где-то просекает. Или стягает ремнем. Но это мое предположение. Стоп-машина. Сейчас посмотрим, что это. Вот так вот выглядит загадочный стук. Чуть-чуть осталось. Все. Нужен новый ремешок. Для удобства натяжной ролик снять лучше. Ремень заводим, доводим до середины шкива, шнека. Дальше просовываем пальцы, проталкиваем его, разворачиваем в зазор между центрами валов того и другого. Одеваем на шкивы, выставляем натяжным роликом предварительную регулировку и дальше тросиком уже окончательно регулируем натяжение, включение его. То есть он прослаблен должен быть, работает как сцепление, потому что зубчатый ремень выходил 71 моточас. Вид еще рабочий, на всякий случай, если что, запасной есть, поменяем. Я думаю, что на сезон хватит. Все это расходные материалы, ремни, так же как и ролик приводной фрикционный. Продолжаем сезон. В конце сезона осмотр мотора, как обычно. После того, как все стоит на месте, проделать нужно следующее. Выключатель зажигания в положение OFF. Нажимаем привод шнека. Рукояткой хода выставляем его в положение круиз-контроля и плавно отпускаем. Он у нас остается в положении включен. Дальше берем в руки стартер ручной и несколько раз прокручиваем, чтобы усадить ремешок. Все, после этого сбрасываем привод и смотрим, как он у нас крутится. Ну и, соответственно, добавляем либо убавляем регулировку. Все отрегулировано, проверено. Немножко изменилось крепление тента ходового. Оно у нас теперь штыревого типа. Вот покрасим его, как обычно, чтобы не выделялось, соответствовало коду. Привязано оно штатными болтами к штатным креплениям ручек. Фиксации не будет, будет просто вставляться. По высоте кое-какие будут переделки. Будет из себя представлять слотовое такое ячеистое крепление. Почему слотовое? Потому что, возможно, внутри по обеим сторонам будут контакты. То есть сверху на тенте будут дополнительные фары освещения. Вот. Попробовал. В общем-то, работает. Продолжаем эксплуатировать, нарабатывать часы для тестирования зонда управляемого ХМФ. Внешний вид теперь вот такой.
монтаж-демонтаж головкой на 12. Остальное после высыхания краски. Коротковата кольчужка. Ну так вот всегда, когда делаешь, а потом переделываешь, то рубашка короткая, то хрен длинный. В общем, работает. Это, конечно, надо будет материал дополнительный перестелить, либо опустить его ниже. Вот. Но уже без него никуда. Никуда без него, потому что к хорошему люди быстро привыкают. Когда не сыпется снег, за шиворот не летит в лицо. Плюс возможность снять и смахнуть снег. Чего нельзя сделать у всяких кабин канадских стоимостью под 200 удельных единиц. То есть цена вопроса здесь, соответственно, тоже бюджетная. И это все работает. Это все работает третий сезон. Ну вот решили сделать такие вот крепления, потому что нужно, чтобы было надежно все это. Скобочки жесткой эксплуатации не выдерживают. Менять их каждый раз. Такие вот после них там дырки остаются всякие. Вот.